я вам покажу мою дусю. Я пообещал в прошлом видео. Так, вы готовы? Вот! Вот моя принцесса! Я ее очень люблю. Она очень классная и няшная. Это породистая. Это американский тег. Она очень у меня послушная. Она очень хорошая. Я всем советую покупать морских свинок, потому что очень я вам советую. В общем, это американский тег, порода американский тег. Она у нас очень любит огурцы, и сейчас я вам это докажу. У меня есть огурчик. Сейчас вам покажу. Вот. Обычный огурец. И давайте же посмотрим. Так. Ешь. Вот, как видите, она обожает огурец. Давайте я поставлю, чтобы я не доказать. Ну что ж, а теперь мы продолжим. Она ест свой корм, всякие лакомства, огурец, морковку, или салат и буряк. Буряк мы, честно, еще не пробовали, но мы попробуем. Ну что ж, вот такая вот у нас Дуся. Сейчас она доест, я ее еще раз покажу. И в следующем видео я сделаю обзор на ее клетку. Кстати, э, ладно, расскажу это в следующем видео. Э, в общем, вот так вот. Я ее очень люблю, она очень классная вообще. Всем советую, покупайте морских свинок. Ну что ж, давайте же посмотрим. Дуся, ты уже доела? Давай без... сейчас она будет Она меня чуть пальцы не откусывает. Ну что ж, надеюсь, вам понравится моя дуся. Понравилась моя Дуся? Но видео еще на этом не заканчивается. Кстати, им можно стричь ногти, расчесывать, купать. И, кстати, я сделаю скоро видео, как я буду ее купать. Но это будет не следующее видео, а где-то следующее где Ну что ж. Слышите? А, наверное, нет, не слышно. В общем, сейчас эм, она кушает. Дай, дай быстрее. Еще я буду делать, как я мою клетку. Okay, все это все будет все, а еще я буду делать челленджи с моими друзьями, потому что этот канал общий и Дусин и мой. В общем, все будет челленджи, лайфхаки. Честно, мне жалко вещи, которые делают из этого лайфхаки. В общем, наша Дуся доела, она просит еще. Вот, она у нас трех. Ну что ж, надеюсь вам понравилось это видео. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Пишите в комментариях, какие у вас животные. И не забывайте про взаимные подписки. Пока!